Вот видите, а Гончаров говорит, у нее нет банды, видите? А собрал вокруг себя и раздает указать. Я да, говорил ответ. В моей свины там реально нет. Я просил адвоката, мне его не дали, потом увезли меня в рай и до, до 4 часов утра меня просто избивали. Чтобы я признался в каком-то преступлении, которое я не совершал. Этих людей даже не знают. Избивались, заставляли, а говорить, ганчаровать. Как же и хотели оговорить, Гончарова. Після неодноразових відмов у задоволений клопотання захисника Максима Гончарову про зміну міри запобіжного заходу з тримання під варту на більш м'який, обвинувачений у розбоях та керуванні злочинною групою осіб, Максим Гончаров подав клопотання про відвід головуючого судді. Після э, зачитування клопотання всі обвинувачені підтримували Максима та намагалися нас запевнити, що він їх не знає, і що Максим Гончаров тут ні до чого. Ось вот, бачите, а Гончаров що в нього не бандить. А зібрав вокруг себя і роздає указання. І все ми бачимо, і все фіксуємо. Що ти тобі. Вот. Сейчас, вот, вот, да, да, видишь? Я тебе говорю. Да, да, да. да. это заявок предъявил. Да, предприму. еще додаты? Да, ну, еще додаты, Ваша честь. Да. Изучили, ну, все, то, что прокурор там предъявляет, ну, смотрели там, слушали, телефон, как был, То есть, моей следы там реально нет. Они меня задержали, держали, в отделе, точно так же избивали. Сколько раз обращались и к Чепицкому к суде, и Гуричевский. ДБР ни разу не отреагировал. То есть меня реально фактически в 8 часов вечера на блокпосту задержали, оформили там час-полтора. Получается, я просил адвоката, мне его не дали, потом увезли меня в рай отдел, и до 4 часов утра меня просто избивали, чтобы я признался в каком-то преступлении, которое я не совершал. То есть они вообще первоначально говорили, что я... Участвовал в группе разбойного нападения, то есть участник этой группы. Потом они, чтобы там у них поменялось, они взяли и написали мне, типа, якобы я организатор, потому что я их знаю. Ну, типа, скажи, что, типа, так было, и мы тебя, типа, отпустим под этот вот. Я тебе отвечу, я, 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 я этих людей даже не знаю. Ну и, в принципе, да, вот все, что адвокат сказал, все поддерживаю. Как бы. Так, продолжаем. Э, Аккуратно. Да, я поддерживаю адвоката, угу. ну, и хочу добавить о что ну, действительно 25 числа был задержан на блокпосту, вот, и 25-го, 8 -го вечера, по вот, вот, 26 4 -го утра действительно избивали, заставляли оговорить Гончарова. Вот. При этом ну, действительно и психологически, и физически давление создавали. Вот. При этом, блин, ну, всячески чтобы я и себя, и Франчарова оговорил. При этом, действительно, есть для этого медицинские заключения, чтобы мне и ребра, и руки переломали вот, при этих, как говорится, давлениях. Добрый. Вот, так, я поддерживаю доказательства. Я также избивали и просили говорить уволении и так, чтобы я был на этих преступлениях. І також я писав ДБР і ніякої реакції немає. Ну, зверніться до адвокатів своїх стосовно відсутності реакції, вони вам розкажуть, вони всі фахівці в галузі правду. Що в такої ситуації робити? Вони все скажуть. Або і самі розглядавшому імені щось зроблять. Так, вони подібні адвокатує воїна і все воно. Вишивши з нарадчої кімнати, суд не задовольнив клопотання. І тому головуючим по справі залишається суддя Чеплицький. Наступне засідання заплановано на 17 вересня 2025 року. Продовжую слідкувати за справою Роман Варшаніця Альтернатіворг.